под дождь и колокольный звон. Мы скоро фестиваль начнем. Творить добро на радость людям. С иконописной школой будем. Софийский храм нас в гости ждет. Премудрость Божия зовет. Из глубин седых веков. Душевный звон колоколов. Самара, наш уютный дом, встречает с радостью, с теплом. Окошко в мир добра и света нам открывает этим летом. С Богом!